Sashrista Manamabi Sachiputam Atrasurupam Rupam Tasya Gajamuri Purim Maturim Ghostu Atim Radha Kunda Madhirvaram Radhika Madhvasam Prabhu Yasya Patita Kripaya Shri Guru Tam Natosmi Gurave Gaurachandraya Radhikaya Tadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namah Ananda Lilamaya Vigrahaya Hema Vadivyachavi Sundaraya Tasmai Mahaprema Rasapradaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Shyam Sundar Shikanda Shikha Smarahas Murali Manohara Radhikaraskama Makripanidhe Supir Janakin Karim Guru Tavaivasmi Najivami Tayavina Tivikyaya Devitam Namam Charanantikam. First of all, I offer my Sastanga Dandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev. Nitya Lila Pravisht Om Vishnupad Ashto Tarasatasi Rupanuga Acharyavarya Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada and all of our Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. And finally, I offer my pranam to all of my dear brothers and sisters, Vanchakalpa Turubhyasya, Rupa Sindhubhyasya. So yesterday we began to discuss how Sri Chaitanya Mahaprabhu brought his associates to the shore of the ocean in Jagannath Puri. Вчера мы слышали о том, как Шри Чайтанья Махапрабху привел всех своих спутников к берегу океана в Джаганатхапури. And then sitting down with them, he began to teach them the glories of chanting the holy names. Сев рядом со своими спутниками, Чайтанья Махапрабху начал обучать их, рассказывать им о славе святых имен. As described in the Padma Purana. Как это поведано в Падма Пуране. Сварга Канда, chapter 48. В 48 главе Сварга Канди. In the section called Нам Рахасья Паталам, the collection of the confidential mysteries of the holy name. В части, которая называется Сборник славы святого, Сборник мистерий о славе святого имени. So there, Санат Кумар is the giving instructions to Narada Muni. Санат Кумар дает наставление Нараде Муни. And he described that there are 10 obstacles to chanting the holy name purely. Объясняю, что существует 10 препятствий, которые не позволяют воспевать чистые святые имена. So these 10 obstacles, they're not a random or arbitrary collection of rules. Это не случайные 10 правил. But it is, in fact, a very profound psychology. Это на самом деле это предписание, которое выражает глубочайшую психологию. Why? In Bhagavad Gita, Sri Krishna said, "Dayato vishan pungsam
Sangasteshu pajayate, sangat sanjayate, kama, kama krodha vijayate. Krodhat bhavati samoha, samat smriti vibrama, smriti brahmasat buddhi nasho, buddhi nashat pranashiti. How does the soul, the transcendental self, become lost in this worldly material existence? Бхагавад-гите Кришна объясняет, каким образом трансцендентная джива теряется в океане материального существования. It begins by meditating, dwelling upon, contemplating the objects of the senses. Эта потерянность начинается с процесса размышления о объектах чувственного наслаждения. The ordinary person of this world, his mind is always thinking, when will I enjoy this? When will I taste that? Ум обывателя, обычного мирянина этого мира всегда предвзят мысль размышлениями о том, когда я смогу попробовать вот это или вот это или вот это. The mind is preoccupied with the absorption in the sensory experiences. Ум всегда предвзят фантазиями о возможности наслаждения. And when the mind becomes the absorbed in thinking of sense objects, then it develops attachment for those objects. И как только ум начинает мечтать о объектах чувственного наслаждения, он тут же начинает испытывать привязанность к ним. And that attachment leads to calm lust. И вот эта привязанность приводит к каме, к сильному желанию, к страсти. The constant feeling within of an anticipation, when will I enjoy? When will I enjoy? Постоянное внутреннее состояние предвкушения, когда же я наслажусь? Когда же я смогу понаслаждаться? Когда же я смогу понаслаждаться? And so the person who has desires is dissatisfied. И человек, которого терзает желание, он всегда не удовлетворен. Especially if those desires are not fulfilled, then he becomes angry. И желания большинства людей, они неисполнимы. И когда человек не может исполнить, утолить свои желания, он начинает раздражаться, он гневается. Just as if you leave milk in the warm temperature, it becomes the sour, it curdles. Если вы оставите... So in the same way, if there's desire, if it goes on for some time without being fulfilled, then it turns, the lust turns into anger. Что происходит с молоком, которое они поставили в холодильник или в прохладное место? Оно начинает киснуть постепенно. И то же самое происходит внутри человека. То есть вот это чудесное желание, которое у него есть в сердце, вроде дарит ему столько энтузиазма, со временем начинает окислять его, потому что он не может исполнить это желание. Он начинает окисляться внутри, становится раздражительным, начинает гневаться. So crowded bhavati sammoha. And then, when he becomes angry, then he becomes completely sammoha, completely bewildered. А когда человек начинает испытывать приступы гнева, то он полностью теряется, потому что он уже приходит в полное заблуждение, помешательство. He becomes lobby. Very, very greedy. Он же становится таким жадным. To enjoy the things of this world, he has forgotten that everything is the property of God and is meant for His pleasure. То есть он хмелеет по факту, он просто уже только сосредоточен на том, как наслаждаться, и забывает полностью о Боге и о духовных ценностях. Then, smriti vibrama, he loses all of his memory. Теряет память, появляется забывчивость. He has heard from the saints and from the scriptures about the proper path in life. То есть человек получал наставления о праведной жизни, о правильном пути. He has heard от садху that I am not this physical body. Человек слышал о том, что он не является физической плотью. He has heard that one should control the senses, vacha vegam, manasa krodha vegam. But he forgets, his memory is gone, he forgets everything. То есть вроде он получал все правильные наставления, знал о том, что нужно обуздывать желания, контролировать чувства, ум. Но все же он идет, он катится с горки, он просто его несет уже, он забывает обо всем. And then buddhi nash, his intelligence is destroyed. И потом происходит buddhi nash, то есть он теряет рассудок. He has no discrimination at all. Уже не способен различать And вообще. He engages in activities which will definitely bring about suffering.
и уже вовлекается в деятельность. Even he understands they'll bring about suffering, but his intelligence is destroyed. He will not stop himself. То есть он, потеряв рассудок, уже занимается деятельностью, которая гарантирует плачевный конец ему. Он это понимает прекрасно. Он знает, что это повлечет за собой очень плохие последствия, но он уже не остановим в своих поступках. Pranashati. And then he is the pranashati completely ruined. И потом приходит уже полная гибель, то есть разрушение. So these stages are calm, crowd, lobe, moha, mada, matsarya. Lust, anger, greed, bewilderment, pride and envy. So the pranashati, complete destruction of the soul, is the state of enviousness. И то есть это поэтапное разрушение, деградация личности происходит, начиная с камы, то есть вожделения, сильных желаний, потом кротко, гнев приходит, потом лобха, жадность, и постепенно, потом помешательство, потом приходит зависть. Вот это состояние тоже зависти ко всему. So on a spectrum of dispositions, love is one end of the spectrum. And envy is the anti-love, the opposite. На этом спектре ценностей, эмоций, любовь с одной стороны находится, а зависть — полная противоположность, радикальная противоположность любви. It's to be understood, if a person outwardly, they're acting like they're very calm, very peaceful, they have no attachment, but in their heart they feel envy towards another living entity. Then actually all the calm, crowd, lobe, lust, anger, it must be in them, because the envy is the intensified state of all the other anarthas. It is the concentrated essence of every defect that a person can have. И вот это знание этой психологии — это очень важный инструмент, потому что он помогает ставить самодиагноз и также помогает разобраться в характере других. То есть если нам кажется, что внешне мы или кто-то очень такие присмиренные, такие аскетичные, вроде мы все правильно делаем, но внутри присутствует какая-либо зависть кому-то или чему-то, присутствие зависти уже подтверждает, это полный диагноз подтверждения того, что это очень сильная форма присутствия всех других анарт, осквернений. То есть там, значит, и желаний очень много, и гнева, и помешательства. Потому что зависть выдает присутствие всех предыдущих этапов деградации. So if we examine the 10 obstacles to chanting the holy name, the 10 types of anti-loving dispositions, described by Sanat Kumar to Narad Muni, you see that it is actually a psychological breakdown of the components of envy towards God. The 10 offenses, if you like, are 10 ways in which an envious nature towards God is expressed by a conditioned soul. И если внимательно проанализировать вот этих 10 нам аппарат, 10 препятствий к повторению чистых святых имен, то мы увидим, что это проявление, 10 разновидностей проявления зависти по отношению к Господу со стороны души. То есть это 10 types of vimukata, aversion to God. То есть вот это 10 видов проявления вимукаты, безразличия, неприятия Господа и зависти к Нему. Exactly on time. Как всегда, вовремя приходит. So, we chant the holy names to be blessed with love for God, but we cannot be blessed with love by consciously holding on to the envious disposition. То есть мы, наша цель повторения святых имен в том, чтобы развить в себе любовь Господа, но эта любовь блокируется, если в нас присутствует зависть. So Sri Chaitanya Mahaprabhu said, one should hear about these 10 antitheses of love, understand them, and then carefully avoid them. And if you do this, then one will experience the mercy of the holy name when chanting. Зависть — это полная противоположность любви. Читание Махапрабху наставлял, что все должны подробно слушать и внимательно размышлять о вот этих 10 разновидностях противоположности любви, что преодолевать, выкорчевывать из своего сердца вот эти настроения, эти эмоции. You can consider
The first offense is to criticize the devotees of the Lord. И как мы слышали уже, первое нам аппаратка оскорбление по отношению к святому имени – это поносить, критиковать преданных Господа. If you have enmity towards someone, automatically you have enmity towards someone who loves that person. Потому что если вы враждуете с кем-то, автоматически вы попадаете в враждебный лагерь против того, кто любит этого человека. То есть тем. The second offense is to consider the demigods such as Lord Shiva to be equal to Krishna. Вторая нам аппаратка – это приравнивать полубогов, таких как Господь Шива и другие, к Кришне. So if someone is very great and unique and incomparable, one way in which we express envy to that person, we say, oh, there's someone else just like him. Как проявляется зависть такая тонкая? He's not special, this other person can also do that. So by giving an exalted position or equal position to demigods, indirectly, it's an enmity towards the supreme position of God. Когда мы завидуем кому-то, красоте, уникальности, какому-то таланту, и нам трудно переварить вот эту их уникальность, то мы начинаем говорить, ну да, он такой, но есть другие тоже. Тоже такие же красивые, такие же талантливые, он не единственный. То есть это опять-таки зависть. So Guru Avagya to disrespect the spiritual master. Неуважение к духовному учителю или пренебрежение. The power of Krishna manifests in this world to the conditioned souls through the spiritual master. So to disrespect him is a disrespect to Krishna. Guru Avagya, не пренебрежение наставлениями духовного учителя, неуважение, непочтение, недостаточная забота в адрес духовного учителя – это пренебрежение самим Господом, потому что духовный учитель – это представитель Господа в нашей жизни. Shruti Shastra Nindanam. Shruti Shastra Nindanam. To criticize the Vedic scriptures. То есть принижать значимость священных писаний. So Shastra Yogi to add the Vedas have come from God. So God has very mercifully manifested the perfect Vedas, and you criticize them. Неуважительное отношение к священным писаниям – это неуважение к Господу. This book is terrible. This is not just a criticism of the book. It's to him, the author. Если мы критикуем книгу, то мы критикуем автора. Это не косвенная критика в адрес автора. Так как Господь дал нам священные писания, если мы считаем, что там что-то неправильное в них присутствует, значит, это неуважение к Господу опять. So I'm just giving these examples to illustrate. One should see the discussion of the theology of the name, the discussion of the nama parads in a holistic way, that these are all different aspects of the same aversion to the Supreme Lord. Я это поясняю, чтобы видели все комплексно, вот тотальность вот этих нама парад, что это все проявление неуважения и зависти Господу. So it's not an arbitrary list that someone made up. Не случайный перечень. Don't do this, don't do that. See, it is the in a completely holistic way, as a very profound psychology of the chanting. То есть это не случайный там список заповедей или предписаний. Не делай этого, не делай нет. Тут все очень продумано, и все вот эти нюансы, и все эти нездоровых психологических состояний нашей обусловленности учитаны в этих предписаниях. So yesterday we began to discuss the first offense. Вчера мы стали обсуждать первую нам аппаратку оскорбления в адрес святого имени. I want to elaborate upon the first offense a little more before we continue with the others, because it's very important. Углубиться в еще объяснение первой нам аппаратки, потому что самое главное. It is to criticize the devotees critica who dedicated their life to spreading, to chanting and spreading the glories of the holy name. Критика в адрес тех, кто посвятил свою жизнь служению Господу и распространению славы Его святых имен, пропагандированию, воспеванию Его имен. It's very important to understand this deeply. И очень и очень важно должным образом понять, because this осмыслить this эту идею. Is the main problem. Это главная проблема. If we can respect the pure devotees and chant, then all perfection will come. Потому что если мы проникнемся должным уважением к чистым преданным, то мы сможем тогда воспевать чистые святые имена и достичь совершенства. Сута Госвами said, Нашта праяйшу абадрейшу ниттам бхагавата севая бхагавати утамаслоке бхакти бхавати найстики. By serving the devotee, the Bhagavat, Bhakta Bhagavat, and the hearing Srimad Bhagavatam, everything the abadrani, that means inauspicious things in the heart, are almost completely destroyed. So in this explanation, the word abadrani, inauspicious things in the heart, actually means the 10 types of namaparad are destroyed by serving devotees. То есть Сута Госвами по Шримад Бхагаватам объясняет, что служение чистым преданным приводит к разрушению абадры, всего неблагодатного.
А что такое неблагодатное? Неблагодатное – это апарадхи, нам апарадхи, которые мешают нам. Это главное препятствие на пути к совершенству дживы. So by honoring, respecting, serving, dedicating one's life to the service of the pure devotees, if we can do this, that is, avoid the first type of namaparad, then the result will be that one can become free from all of the others. But without this, it's impossible. Первое лекарство, метод излечения от первой намапарадхи – это искреннее преданное служение чистому преданному Господу. Если мы можем посвятить свою жизнь служению чистому преданному, то мы преодолеем эту главную намапарадху, все остальные будет уже легко преодолеть. So, итак, ятим, ятам, катам, усахатей, тутад, вигарам. Means that the devotees are those who have taken complete shelter of Krishna Nam. Преданные – это те, кто приняли полное прибежище у святых имен Господа. So this gives us a clue to recognize who is really Satam, who is really a devotee in the eyes of Krishna. То есть кого тут нам дается понимание, кого сам Кришна считает своим преданным, Сатам, того, кто принял полное прибежище у его святого имени. Sometimes people have a conception of what a sadhu is like. Иногда у людей есть концепция того, кто такой садху, святой. Sadhu has to be really old. То есть думают, он должен быть старым уже таким, зрелым. And the beard must at least be down to the waist. Должна быть длинная борода минимум до пупка у него. He should be wearing the kantimala about 5 kilos at least. Какие-то огромные у него бусы должны быть на шее, там, наверное, 5 килограмм туласи должно быть у него. Or rudrakshas. Или может побольше. Hundreds of rudrakshas. Таких дорогих рудракш уникальных. Тилак should be so big, covers the whole head. Должна быть большая тилака прямо на всю голову. So you can have in your mind some idea of what a sadhu is, a picture. То есть у каждого есть какая-то картинка в голове, какой-то имидж того, как вот выглядит такой. But Krishna is not saying this. Krishna is saying a sadhu is yata kyatim yatam, means a person who is themselves relishing the nectar of the name and preaching the glories of the name. Но Кришна свое понимание того, кто является садху, его преданным, то есть тот, кто сам всячески почитает его святое имя и поклоняется ему и рассказывает другим о славе святых имен, то есть that пропагандирует воспевание. Someone may have all the stereotypical symptoms of the appearance of a sadhu, but if they, I will teach you about astrology. То есть кто-то может соответствовать внешне вот этим клише, идеям того, как садху выглядит, но придете к нему на класс, он вам будет рассказывать об астрологии. I will teach you about Ashtanga Yoga. Или об Ashtanga Yoga. You can realize God by standing on your head. Как осознать Господа, стоя на своей голове? By being upside down. If you could realize God by being upside down, all the bats would be enlightened. Если можно было осознать Бога, перевернувшись вверх головой, то все бы летучие мыши были уже осознанные личности возвышены. Oh, you can realize God by fasting. Или как осознать Бога постом. The most important sadhana is to become raw vegan. Что надо перейти на сыроедничество и стать веганом, и вот тогда вы поймете Господа сразу. So, you should worship this demigod, Durga, Ganesh, and или надо проводить do hundreds of fire sacrifices. Разным девотам, Дурге, Ганешу, яги разные проводить. All of these things, take bath in so many holy places. Омываться в святых водоемах различных. So, a person who is glorifying many other processes. Человек, который прославляет другие практики, другие пути. But they're not promoting and explaining that actually no practice can be equal, no practice can compare, even to a millionth of the power of one holy name. So then that person is not a sadhu, according to Sanat Kumar here in the Padma Purana. То есть если человек пиарит все другие виды практик или полубогов, но не рассказывает всем о том, что непревзойденный процесс – это повторение святых имен Господа, в соответствии с Санат Кумаром, такой человек не является садху. A sadhu is one who has forsaken all other practices of karma-yoga, jnana-yoga, ashtanga-yoga and tapasya to take complete shelter of the holy name, and he's spreading that, sharing that with others. Саду – это тот, кто расстался
со всеми другими видами практики, гьяна-йогой, карма, кандой, с разными видами аскез, с разными видами философских течений и упасаной ради того, чтобы исключительно принять прибежище у повторения святых имен Господа и прославлять святые имена Господа. So such a person should never be criticized. И такого человека ни в коем случае нельзя принижать или критиковать. Now, there's another consideration, and that is that, especially in this Kali-Yuga, the gunas, Rajagun and Tamagun, will try to make a situation where you feel justified in criticizing a sadhu. Конечно же, надо принять во внимание, что мы живем век невежества, тьмы и ссор. И в Кали-Югу низкие гуны оказывают очень сильное влияние. Гуна невежества, гуна страсти. И они будут создавать обстоятельства, при которых мы будем чувствовать себя оправданными в нашей критике. Мы скажем, но это я по факту выражаю свое неудовольствие или там непринятие такого поведения. Why? Because what happens is that one sadhu is speaking and some followers come, another sadhu is speaking and some followers come to him, and then these neophyte followers, they think, oh, this is a competition. And there, no one should go there, they should come here. And so in their thinking to serve their own guru, they'll criticize another guru to try to make people come into their whatever society or institution, whatever it is. And in this way, they justify criticism. Как у Господа есть много представителей thinking на земле, и эти садху, они проповедуют о славе Господа, и у одного садху появляется группа последователей, у другого появляется. Но потом, так как эти последователи, сами будучи на низком уровне духовного развития, на низком уровне сознания, они начинают конкурировать, думая, что услужить моему духовному учителю, мне надо поносить всех других садху, чтобы последователи тех садху пришли к моему учителю и признали его превосходство над всеми. Due to a spirit of sectarianism. То есть дух сектантства появляется. But it's quite foolish. Но это глупости. Because there is only one guru. And that guru takes many forms. That guru is, Krishna is the guru of all. And his power is appearing. His prakash. His potency is manifested in the several places at once. Guru один. Истинный, изначальный гуру это Шри Кришна, его сила, его шакти проявляется в пракашах, его различных индивидуальных проявлениях на земле, в личностях. So the example is given is there was one guru, he had two foolish disciples. И есть одна история о одном духовном учителе, у которого было два глупых ученика. So one in the evening time he used to take rest. And one disciple always used to massage his right foot, and the other disciple always used to massage his left foot. И вечером, когда гуру ложился уже спать, один ученик массировал левую стопу, а другой ученик массировал правую стопу. So when one disciple was massaging the right foot, by chance, by accident, he touched the left foot. И когда один ученик массировал правую стопу, он случайно задел рукой левую стопу. The other disciple. He said, what are you doing? And he hit the one who was massaging the left foot to retaliate, he hit the right foot. Другой ученик сказал, ты что трогаешь мою ногу, это я массирую ее. И ударил своей рукой другую стопу Гуру Дева за то, что... Then that disciple retaliated, said, don't hit my foot, I'll hit your foot. Тот ученик сказал, не смей мою ногу бить. So they started hitting the other Guru Dev. Ah, stop, stop, stop. Они стали лупить стопы, которые массировал другой, а в результате Гуру Дев завопил, что вы творите, прекратите. Бить меня по ногам. So this is exactly the situation because Guru Tattoo is one. This is exactly the situation from when someone from one institution or one particular branch of the line of Vaishnavism is criticizing the guru of another branch, thinking that he's serving his own guru. Guru Tattoo is one. Так себя чувствует Кришна, когда вот эти неофиты ученики начинают ссориться, поносить другой учителей другой группы или другого течения или другой организации Гаудия Вайшнавизма и вот так лупить. То есть и вот так вот такая картинка вырисовывается печальная. So if someone has another guru, если у кого-то другой духовный учитель, then always encourage them to serve their guru. То не обрубайте, and then your own guru will be pleased. Не обрубайте их, не подрывайте их веру, наоборот, вдохновляйте их, как должным образом служить, чтобы они служили своему учителю замечательным образом, и тогда ваш гуру так будет счастлив. Once, Парампуджапад Сила Бхакти Ракшак Шридхар Махарадж, one disciple came to him, and that disciple was about to leave India to go to the West for preaching, and he asked, is there any
Special instruction you can give me before I go. Однажды один западный преданный пришел к Пуджападу Бхакти Ракшакшидару Махараджу за напутствием, за наставлениями, потому что он уезжал из Индии обратно на Запад проповедовать и попросил Шрилу Бхакти Ракшакшидару Махараджу дать ему какие-то наставления. He said, yes, you should go, glorify Krishna, glorify your Guru Parampara, but there is one rule, and that is, it is forbidden to molest the faith of another living entity. И Шрила Бхакти Ракшакшидару Махарадж дал ему такое напутствие. Он сказал, отправляйся, проповедуй о Кришне, проповедуй славу своей Гуру Парампары, но придерживайся одного закона, не нарушай вот этого закона, ни в коем случае не беспокой веру живых существ. If the faith in someone's heart is flowing in a particular direction, then you should not come and try to molest, try to harm the faith of that person. Don't try to police the flow of anyone's sadha. То есть, если у кого-то уже есть вера в какую-то ипостась Господа или в какую-то высшую идею, не смей беспокоить, будоражить их веру. Не становись полицейским чужой веры. Because the faith in your heart, Shraddha Devi, the goddess of faith, and the faith in someone else's heart is the same Shraddha Devi, the same goddess of Shraddha. So if you make harm to the other person's faith, actually you'll find that your own faith will disappear. То есть ты должен понимать, что вот эта вера в сердце, в твоем сердце, это такая же вера, как в сердце других. Это милость свыше, это энергия богини веры. То есть если ты будешь зловредить вере другого человека, то твоя собственная вера покинет тебя со временем. Srila Bhaktivinoda Thakur said, if I see an Adibasi, that means an aboriginal type of uncivilized tribal person, bow down to a mountain thinking this mountain is God, then I bow down to the faith in God in his heart. Srila Bhaktivinoda Thakur сказал, если я вижу Адибаси, какого-то туземца, аборигена, который кланяется перед огромной горой, принимая эту гору за Господа, говорит, то я сам склоняюсь перед верой в его сердце, потому что это вера в Бога. So wherever we see faith in God in the heart of a person, we revere that. And we honor that deeply. То есть мы должны очень бережно, с величайшим почтением относиться к вере в сердцах других людей, в какую бы ипостась Бога они не верили. Then our own faith will grow. Потому что наша вера тогда будет крепнуть, если мы не пытаемся подрубить веру других. So whatever happens under all circumstances, resist the temptation to speak ill of any Vaishnava. Поэтому какие бы у вас соблазны не появлялись в жизни, вот вроде бы оправданные обстоятельства, всячески сопротивляйтесь вот этому соблазну что-то плохое сказать о Вайшнаве. There's no justification. Потому что оправдания нет такому поведению. Now, another reason why we may commit this offense. Еще одна причина, по которой мы можем совершить такое оскорбление. Is because there may be some fault in a devotee. Потому что в преданном может быть какой-то изъян, какой-то недостаток. And we want to tell everyone about that devotee's fault. А мы хотим другим рассказать о вот этом изъяне в характере или поведении преданного. Why? Почему? You'll make spiritual advancement by this. Вы что, духовно продвинетесь, пожаловавшись на кого-то или что-то плохое рассказав? When we speak the faults of others. Когда мы говорим о недостатках других. Then we make a bridge between our heart and their heart, and all their faults come climbing over the bridge and come to us. Very soon, the very thing that you are criticizing, you will find that you yourself are doing it. Очень опасное поведение осуждать, потому что когда мы осуждаем и рассказываем вот это, смакуем недостатки других или даже вроде бы псевдоправедно рассказываем кому-то о недостатках других, мы тут же строим мостик между своим сердцем и сердцем того человека, поведением которого мы недовольны. И по этому мостику все вот их недостатки быстренько перейдут к нам. И очень вскоре мы обнаружим в себе или в своей жизни обстоятельства, которые вынудят нас совершать те же самые действия, которые совершал этого человек, которого мы осуждали за это. To criticize others is like accidentally pouring water on an electric cable. Вот эта критика в адрес других, это то же самое, что полить водой на оголенные провода. You will get a shock. That means the power of that electric cable will come straight to you and electrocute you. So similarly, when we criticize others, then we connect with their fault and it comes to us. То есть когда мы критикуем других, мы вступаем в контакт с вот этим недостатком и долбанет нас. So see, Krishna said,
To Uddhavji, Parasvabhava Karmani, Na Prasangsati Nindati, Saasu Prasate Pumbi Asatya Binivesata. Neither glorify or criticize the material qualities and the character of others. Кришна сказал Удаве: не критикуй недостатки других и не превозноси, не делай комплименты достоинствам других, потому что это все материальные качества. Because you are actually losing the thread of your own self-interest by becoming absorbed in asat, in the three gunas, in the temporary material nature. Потому что и недостатки, и достоинства – это продукт материальной энергии, то есть это все временно. И тем самым, если мы начинаем или восхищаться кем-то, или проявлять свое недовольство, то мы тут же теряемся в этом асат, во временном. So, Chaitanya Mahaprabhu, our Guru Parampara, Radha Krishna, they have so many wonderful qualities. We don't have enough time, we don't have enough mouths to glorify them. Even all day, every day, for millions of years. So how can we find time for speaking about the filthy things of this world? Зачем нам тратить время на вот мишуру, на пустяки, тривиальные обсуждения этого мира, когда у наших Радхи Кришны, у Чайтаньи Махапрабху, у мастеров бхакти-йоги нашей традиции есть столько удивительных трансцендентных качеств, когда у нас не хватит времени в течение дня и лет из-за жизни прославить их. Поэтому мы должны отвлекаться ни на какие пустяки вообще, ни о чем другом говорить. Someone may have an ego. I always speak the truth. У кого-то может быть эго. Человек считает себя таким честным и праведным. Он прямо and такой. I have very, very conclusive evidence that this devotee has such and such a fault. То есть человек может думать. And so I have, because it's true, I should speak it, because I always speak the truth. Что человек обманывает, он такой правдун прямо, он думает, я всегда говорю правду, и все. И вот у меня есть веские доказательства в том, что этот преданный не так поступил, поэтому это моя обязанность рассказать другим. Я просто, это констатация фактов, это не критика. We're just going through some of the justifications which are actually used by conditioned souls to disguise their envy of another being. Что мы сейчас обсуждаем? Перечень вот этих разных предлогов, психологических оправданий того, как один человек использует это против, выражая свою зависть к другому, и вот ему хочется поделиться этим, и он себя оправдывает, свою совесть успокаивает, говорит, это все правда, я должен рассказать другим. So, see, Krishna told to Uddhava, what is satyam, what is truth? Кришна сказал Удхаве, объяснил Удхаве, что такое правда, сатьям. The true words are those words which are pleasing to the sadhus. Он сказал, правда – это те слова, которые радуют, приносят удовольствие садху. So, because sadhus never like to hear about the faults of others, so even though it may be objectively true from a material perspective that someone has a fault, because speaking that doesn't please the sadhus, then it's not counted as satyam among the association of Vaishnavas. А так как садху не радуется, когда они слышат о слабостях и недостатках других, то правдивые слова критики не могут считаться правдой, потому что по определению они не приносят удовольствия садху. And the reason why the sadhus find no pleasure in that and don't categorize it as truth is because the faults of a devotee, someone who is dedicated to chanting the holy name and serving Krishna, those faults are not called svabhavik. That means part of the nature of his soul, but they're called agantuk. That means incidental. They are external. They're not part of his nature. И почему вот слова критики в адрес преданных или разборка их недостатков не приносят удовольствия садху? Потому что садху знает, что если кто-то принял прибежище у Кришны и повторение святых имен и процесса бхакти, то его недостатки не являются свабавик, то есть главными, природными. Они агантук, они мимолетные, они случайные, побочные. So, there's one Shastra called Nam Tattva Chintamani. Есть одна шастра, которая называется Нама Таттва Чинтамани. And there it is described three types of faults that may be visible in a devotee. И там описаны три. One should neglect. Там три вида изъянов. Not neglect the devotee, neglect the fault. Три вида изъянов, которые могут присутствовать в преданном и которые нужно не замечать. То есть не преданного надо не замечать, а эти недостатки надо просто ими пренебрегать.
Sorry, it's called Нам Татва Ратнамала. Извиняюсь, Нам Татва Ратнамала называется эта шастра. Нам Татва Ратнамала. I forgot, but Krishna remembered. Кришна напомнил мне, я перепутал. So in Нам Татва Ратнамала, it is said, Прага Бхакте Удьят Доушаха Кшай Авашишта Эйва Ча Дайвут Панас Чупакханам Найва Лоча Кадачанаха. First, Прага Бхакте Удьян Доушаха, a fault that was in the life of a devotee before pure bhakti appeared in his heart. То есть это изъян, который мог фигурировать в жизни преданного до того, как появилась чистая бхакти в его сердце. Just like perhaps you know Bilva Mangal Thakur. Например, ситуация в жизни Билва Мангала Такура. When he was young, he was quite nonsense person. В юности он вел себя не самым достойным образом. When he was supposed to be doing the pinda for his deceased father, he left the ceremony, abandoned his family, and then went to meet with the courtesan. То есть он убежал с похорон отца, чтобы встретиться со своей любовницей, проституткой. So he did some foolish things when he was young. То есть много он нашалил много в юности, много глупостей. But after some time, then bhav, ecstatic, perfect love appeared in his heart, and then he wrote Krishna Karnamrita. So someone said, I don't want to read this Krishna Karnamrita. He used to have a relationship with a prostitute. Но позже в его сердце проснулось. That is, don't criticize someone for the faults they had before they became a pure devotee. This is the first thing. Позже, когда в сердце пришло состояние бхавы, идеальной, совершенной эмоции любви к Господу, он стал величайшим преданным, и он написал Кришна Карнамриту. И кто-то может сказать, я не стану читать эту Кришна Карнамриту, он встречался с проституткой раньше, он плохой человек, я не буду его произведения читать. То есть надо мозг включать и понимать, что мы говорим и что мы думаем. Oh, do you know Bharat Maharaj? Вы знаете Bharat Maharaj? Don't listen to the teachings of Bharat Maharaj. You know, he was attached to India. Можно сказать, вот Джад Бхара дал такие мудрые наставления. Bharat Maharaj, мы слушать его наставления не будем, потому что он был привязан к олененку у него. And Jagai and Madai. И Jagai and Madai. Don't go near them. They were so bad. Do you know their history? Не надо с ними общаться, потому что очень плохие люди, как они плохо себя вели раньше. Actually, when Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda Prabhu gave them mercy too, Jagai and Madai. Ну что важно помнить, что когда Чайтанья Махапрабху и Нитянанда Прабху одарили своей милостью Джагай и Мадая. Чайтанья Махапрабху said, "Oh, give me a tulsi leaf, and I will take away all your sins." Чайтанья Махапрабху протянул ладонь к ним и сказал: "Дайте мне листик туласи, и я заберу все ваши грехи." And you should promise that you will never engage in these worldly activities again. И поклянитесь, что вы никогда вот этими глупостями заниматься больше не будете, грешить. So Jagai Madai bole ar nahi bab. Never again, they said, and they put a tulsi leaf in the hand of Mahaprabhu. И они поклялись и положили листик туласи в ладонь Чайтаньи Махапрабху. And then, when Mahaprabhu accepted all their sins, he turned black. И Махапрабху взял на себя все грехи Джагая и Мадая и стал черным, почернел прямо. He was a Горасундара, but now he became Шьямасундара. Из Горасундара он преобразился в Шьямасундара. He said, "Now I'm accepting the dark shroud of all their sins." Он сказал, я теперь взял на себя темную тучу грехов. And actually, because Mahaprabhu cannot be affected by any sins, it was a special lila. Это было особое такое представление, на самом деле, потому что Махапрабху невозможно на него повлиять никакими грехами. Advaita Acharya was there, and Advaita Acharya's Ishtadevi's Madan Gopal, he said, "You look just like my Madan Gopal." Это была просто такая лила любви Махапрабху и Адвайта Ачарьи. Адвайта Ачарья там присутствовал, и Махапрабху потемнел так, и Адвайта Ачарья, который поклонялся Мадан Гопалу, увидел Махапрабху как своего Иштадева Мадан Гопала, сказал: "О, теперь ты похож на Мадан Гопала." So he wasn't really affected by sins. It was a special lila to show Горасунда, to show that he's Шьямасундара. То есть просто Махапрабху показывал свою форму Кришны, что он Шьямасундара. Тут грехи были ни при чем, просто так. But he made a lila like this. He said, "And now, all of you should do Nam Sankirtan." Но Махапрабху с пафосом так драматично сказал: "Давайте грехи, вот я беру на себя, потемнел, сказал, теперь громко все пейте, пойте киртан." And this dark cloud of sins will be lifted from me. Вот эта темная туча грехов уйдет из меня. And it will enter into all the sins of Jagai and Madai will enter into that person who speaks a criticism of my devotee. Я сказал, и вот эта тьма вот этих всех грехов Джагая Мадая войдет в того человека, который критикует моих преданных.
And then everyone did Harinam Sankirtan, and Shyam Sundar again became Gaura. Преданные громко запели Санкиртан, и Шьяма Сундара снова преобразился в свой облик Гора Сундара. And all the sins of Jagai Madai are flying here and there, just looking for someone who criticized devotees in their culture. И грехи Джагая Мадая разлетелись по вселенной, в эфире путешествует и ищет того, кто критикует преданных Кришны, чтобы войти, заполонить такого человека. So Sri Chaitanya Mahaprabhu has given this warning. Это урок Чайтаньи Махапрабху, он предостерег всех. So, and then he told everyone. He said, "Now Jagai and Madai are pure Vaishnavas. No one should ever bring up their past. Don't bring that up ever again. Forget it." И громко провозгласил всем присутствующим преданным: "Теперь Джагай, Мадай, нечистые преданные, ни в коем случае не припоминайте их прошлое. Забудьте об их прошлом навсегда." So the first type of fault is that one should not naiva lochaka dachana. It means don't deliberate at any time on the fault of a devotee which was present in their life before they became a pure devotee. То есть вот это первое предписание: не думать о недостатке преданного или каких-то греховных поступках, каких-то нехороших событиях, которые произошли в жизни этого преданного до того, как он достиг чистого бхакти. Then the next one, shaya vashishta eva cha, means if someone is practicing pure bhakti, but their anartas are being destroyed, but there may be avashishta, means a little remnant. Kshay means being reduced to zero, but in that interim period where all faults and anartas are being reduced to zero and there's a little remnant of a fault remaining in his behavior, in his character, you should not criticize or deliberate on that. И второе предостережение, что так как садхана — это процесс, это продолжительный процесс, то есть преданный уже совершает чисто уттама бхакти, он старательно практикует, но может авашиста оставаться остаток какого-то загрязнения, который постепенно истощается, то есть ничего до нуля не истощилось, но это работа в процессе, то есть об этом тоже нельзя на этом обращать внимание, заострять внимание. Srila Prabhupada used to give an example that if someone is dirty, then you could say, "Oh, you are not clean." Srila Prabhupada приводил пример, что если кто-то неопрятный и грязный, то можно отчитать человека, сказать: "Почему ты в таком виде ходишь? Почему ты не приведи себя в порядок, помойся?" But if someone is actually in the shower and scrubbing themselves with soap and there's still a little dirt, don't say anything about that. Just wait, it will be gone. In a few minutes it will be gone. Но если человек уже стоит... So don't criticize the person who's actually in the shower for being not fully clean. Если человек уже в душе стоит и мылится там, и трет себя мочалкой, но на ноге или на какой-то части тела еще есть грязное пятно, то критиковать его нельзя, это абсурдно. То есть он старается помыться, это займет время, он будет чистым, он осознает, что он в таком состоянии. So then the third fault is called Daivat Panas. И третье изъян называется Daivat Panas. Devotee's behavior is very, very good. Что поведение преданного идеально. But Daivat Panas, for some very strange circumstance took place and a problem came. Что преданный себя стабильно ведет. Unfortunately, by accident, he did something wrong. Идеально, но вдруг какие-то сложные обстоятельства случились и какой-то проступок, может, очень плохое он совершил непонятным образом. So don't consider it. Тоже не обращайте на это внимания. And even such faults in the devotee, they don't have to perform any atonement to become free from the reaction of that. Считается, что преданному даже не надо совершать никаких специальных действий, чтобы искупить свою вину за это. Only their single-minded dedication to Krishna means that Krishna is so pleased with them, Krishna himself comes and cleans away the reaction. Потому что если преданный исключительно предан Кришне и считает себя полностью под покровительством Кришны, то Кришна сам займется этим преданным, ему не надо никакие там ритуалы искупления вины делать. So to protect us from making this offense, see, Krishna said in Bhagavad Gita, apichat sujaracharo bhajate mam ananyabhak sadureva samantavya samyak vyavahito hi saha chipram bhavati dhamatma samyat shastra nigachati kauntya pratijanahi name bhakta pranashati. И чтобы уберечь нас от последствий совершения таких аппаратов, Кришна сам объясняет Бхагавад-гите. So the meaning is that if someone is bhajate mam ananya bhak, they serve only me, that means they don't, when no one's looking, sneakily offer some coconuts to Ganesh. То есть, как Кришна говорит, если кто-то исключительно служит мне, to get some money, то есть человек
как they only worship Krishna. Втихаря там не предлагает бананчик Хануману или кокос там Шиве, Ганеша, что преданный считает себя собственностью Кришны, никому другому не служит. Ananya means no other. Only I serve Krishna, not anyone else. Ананья, нет другого, то есть только Кришне. So if that good quality is there, even if some fault comes in the life of the devotee, Krishna said, Sadhu Reva Samantavya. You should consider that he is a sadhu. И Кришне настолько нравится вот это качество, настолько подкупает его вот это ананья, что исключительное, что верность именно ему, что он прощает все остальное, он сам занимается своим. And you should know that Chipram Bhavati Dharmatma. Very soon he will become a pure devotee. И Кришна говорит, я считаю такого человека садху, и знаешь, что скоро, то есть с ним все в порядке, скоро он станет чистым преданным. Каунтия пратиджанахи амай бхактя пранасати. О, Арджун, you should declare boldly that my devotee is never vanquished. Поэтому ты, Арджуна, провозгласи очень смело всем, что мой преданный никогда не потерян. Because Krishna is saying, Arjun, you should say that my devotee is never vanquished because Krishna always makes sure that the words of his devotees are true. If Krishna himself will say it, then who will believe him? Because Krishna sometimes tells lies. Почему Кришна попросил Арджуну провозгласить это всему миру? Потому что все знают, что слова преданных Кришны всегда сбываются, что Кришна делает все возможное, чтобы слова стали правдой. Потому что сам Кришна довольно часто обманывался, поэтому если он сам это огласит, никто ему не поверит. Поэтому он попросил Арджуну. When baby Krishna was eating dirt. Когда маленький Кришна ел грязь. His mother said, "Have you been eating dirt?" Мама сказала, ты что? Naham bhakshita banambe. Oh, mother, I did not eat any dirt. И мама спросила, ты что, грязь кушал? Кришна сказал, нет, не кушал я грязь. So we cannot trust Krishna. Поэтому кто поверит Кришне? In the battle of Kurukshetra, Krishna promised, "I will never take up a weapon." На битве перед битвой на Курукшетре Кришна поклялся, что не возьмет в руки оружие. But when Arjuna was in danger from the arrows of Bhishma Dev, then Krishna took the broken wheel of the chariot and ran at Bhishma to kill him. Но когда Арджуна оказался в опасности под обстрелом стрел Бхишма Дева, broke his promise. То Кришна тут же нарушил свое слово, взял поломанное колесо колесницы и бросился на Бхишму, чтобы убить его. Krishna makes so many promises. Кришна много чего обещает. When the gopis were bathing in the Jamuna, and they put their clothes on the bank, Krishna stole all their clothes and climbed a tree. Юные девушки в Раджа купались в Ямуне, они оставили всю свою одежду на берегу Ямуны, Кришна подкрался, украл всю одежду и спрятался с этой одеждой на верхушке дерева. Then he told them, he promised, if you come out of the water, I'll return your clothes to you without any further argument. И пообещал, если вы выйдете из воды, я без препирания отдам вам всю одежду тут же. So then all the gopis came out the water. Они вышли из воды. And then Krishna said, "Oh, by bathing naked, you have made offense to Jamuna Devi and to Varuna Devi, the god of the water." И Кришна сказал. So you should put your they were covering their body. He said, "You should put your hands on your head and bow down." Гопи вышли из воды, прикрывая. To Varuna Devi and beg for forgiveness. So first he said, "Look, if you come out, I'll give you your clothes without any further argument." But then when they came out, and then то есть Кришна he made some further conditions like this. Who can trust Krishna? То есть он сказал, выйдите из воды и без дальнейших споров я вам тут же отдам одежду. И когда гопи вышли, прикрывая ноги и тела руками и волосами, он сказал, нет, вы, купаясь нагишом в реке, вы совершили оскорбление Ямуни и Богу воды, стихии Варуны Деву, поэтому вы должны сложить руки так и поклониться им. Ну вот опять обман очередной, то он обещал без всяких разговоров все отдать. You should understand, this is not a criticism of Krishna. Это понимаете правильно, не критика в адрес Кришны, из вас кто не понимает. What is it that makes Krishna behave in this? Что побуждает Кришну вести так себя? Unconventional way. Так странно, необычно. That he says one thing and then ends up doing another. Говорит одно, делает другое. It is the power of love. Это сила любви. It is the love that makes him behave like this. His attachment to his devotee causes him to sometimes break his word. Это вот сила любви. So it is not a fault in him. It is his great glory. К его преданным иногда так движет им, что заставляет его нарушить его слово. Тут нет никакой вины его. But Krishna, knowing that his reputation may not be the best in this regard, so he told Arjuna, "You declare boldly that my devotee is never vanquished." Но Кришна предвидя, что его репутация уже подпорчена на поприще правдивости, поэтому он сказал, Арджуна, ты громко объяви всему миру, что мой преданный никогда не утерян. Once, Srila Bhaktivinoda Thakur and his son, our
later to be known as Srila Bhaktisiddhanta Thakur, they were traveling on a train. Однажды Шрила Бхактисиддханта Такур и его сын Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур путешествовали в поезде. And while they were traveling on a plane, Шрила Бхактисиддханта Такур had a nap. He went to sleep. И Шрила Бхактисиддханта Такур заснул, пока они ехали в поезде. But the sleeping of a pure devotee and your sleeping is not the same. Но сон чистого преданного отличается от вашего сна. Pure devotees don't sleep because the mode of ignorance has come. Они не спят из-за того, что на них наехало влияние тамагуны. So, but rather they go into a state of ecstasy. Это состояние экстаза такого, отключенности от. So when he was in, he lost external consciousness. He saw that the demigods in the sky were having a debate. И Шрила Бхактисиддханта Такур увидел в этом видении, что деваты на небесах дискутируют. What's the meaning of this verse of Bhagavad Gita? Apichat sudaracharo bhajate mam ananya bhak. Пытаясь разобраться, что значит этот стих Бхагавад-гиты. If someone has a one-pointed dedication to Krishna, even if he does sudaracha, very, very bad activities, very sinful activity, but still he should be considered a sadhu. Вот деваты с недоумением разбирали вот этот стих из Бхагавад-гиты, что если кто-то совершает ужасный проступок, но он ананья, полностью предан Кришне, то и нужно его считать, продолжать считать саду. He very soon becomes dharmatma, very fixed in religious principles. Что очень скоро and attains eternal perfection. Он достигнет совершенства религиозности и праведности. So the demigods were debating with each other, how can this be true? И деваты дискутировали, не понимая вот эти слова, как это может быть правдой? How can someone say that such a person is a sadhu? Как можно признать такого человека, который совершает ужасный поступок, как его можно считать садху? So then the demigod saw, oh, there is the Saptam Goswami Srila Bhaktivinoda Thakur. We'll ask him, he's a great saint. Деваты заметили, что за ними наблюдает Саптам Госвами Шрила Бхактивинода Такур. Говорит, давайте спросим его совета, пусть он разрешит наши сомнения. So Srila Bhaktivinoda Thakur came into the assembly of the devotees to become the arbiter of truth in their debate. Его вызвали как судьей разрешить их спор и дать им должное понимание. Because he is the incarnation of Kamala Manji. Eternal maidservant of Radha and Krishna, he is eternal associate of Sri Chaitanya Mahaprabhu, so he is far superior to all the demigods. In своем статусе он превосходит всех девот, так как он Камала Манджири, вечная спутница Шри Радхи Кришны и также вечный спутник Шри Чайтани Махапрабху. Тадбуди Бхагамия Джаммакимапьятхавьям Ядгопулейти Катамангари Раджо Абхишекам. Lord Brahma is praying to become even a stone in Vrindavan. Господь Брахма молится. So what's the position of Kamala Manjari? Просто стать камушком в Радже, то что же говорить о положении Камалы Манджари? And Lord Brahma is the chief of all the devotees. А Брахма главный среди девот. So very humbly they inquired from him, what's the meaning of this? И смиренно девоты вопрошали у Бхактивинода Такура, объясни нам значение этих слов Кришны. Srila Bhaktivinoda Thakur said, Bhakti is transcendental. Шрила Бхактивинода Такур сказал, бхакти трансцендентна. So it's not dependent on the morality of the material world. Поэтому бхакти не зависит от моральности этого мира. Though a pure transcendental devotee will not do any immoral behavior, чистый трансцендентный преданный, but someone who is going towards that direction, there may be some small trace of a samskar. Чистый трансцендентный преданный не будет заниматься неправедной деятельности, но тот, кто еще находится в пути к этому совершенству, то тот человек может как-то сойти с пути праведности мимолетно и вовлечься в какую-то неправедную деятельность. Because he's situated, he's orientated towards the true goal of life. One should not consider that fault. Но так как его траектория правильная, он движется к самой важной цели жизни, то нельзя его осуждать. Why? Because just consider a person is very moral, very ethical, very religious. Почему? Представьте себе праведного религиозного человека. Очень правильно. But they have no devotion to Krishna. У этого правильного человека нет никакой преданности Кришне. They are vimukh. They are averse to Krishna. То есть он вроде морален, праведен, но Господу никакого интереса не проявляет. So what is the value of all their so-called good works? В чем тогда? In the Bible it said, "Oh, your good works are like dirty rags in before the eyes of God." Даже в Библии говорится, что ваши благие поступки это как старые тряпки в глазах Господа. То есть это ничто. То есть даже достойные поступки хорошего человека, который не верит в Бога или не служит ему, это ничто в глазах Because Господа. Because it's only a matter of time that so-called worldly good person
moves around in the cycle of birth and death and goes down and becomes like a criminal. Потому что мирская мораль. As the chakra, samsara chakra, the cycle of birth and death unfolds. Мирская добродетель и мирское хорошее — это всего лишь продукт сатвагуны, потому что человек будет оставаться в этой самсаре, круговороте рождения и смерти, со временем он окажется в недостойном положении и будет грешить. So on the path of karma, performing karmic activities, to follow dharma is a virtue, and to do adharma is a fault. Поэтому нужно знать, что в пути карма-канды праведность, хорошие поступки — это плюс, а грехи — это большой минус. But on the path of bhakti, то есть это вредит. To remember Krishna is a virtue, and to forget Krishna is a fault. Но в бхакти нечто другое, тут другие ценности. В бхакти это помнить о Кришне — это хорошо, а забывать о Кришне — это плохо. So from the transcendental point of view, поэтому с ракурса трансцендентного видения, that person who is doing some good religious activity but forgetful of God is inferior to the devotee who's doing a sin and thinking, oh Krishna, I wish I wasn't doing this, alas, alas. То есть важно понимать, but he's thinking, oh Krishna. С более высокого ракурса понимания, с трансцендентного ракурса видения, то есть человек, который занимается благотворительностью, делает добро, но не служит Господу, он менее достойный, чем преданный, который грешит, но кается в этом Кришне и сетует, сокрушается о том, что он ведет себя недостойно, но он думает только о Кришне. So understand, we're not talking about a psychopathic or remorseless sinner. We're talking about a devotee who has some habit that he cannot overcome, and he's crying and praying to Krishna, oh Krishna, my heart is more contaminated than coal. If you try to clean coal, you keep rubbing, but black still comes out. И поймите, тут идет речь не о каком-то психопате, каком-то, который регулярно грешит, безумные поступки совершает, и все это оправдывает. Нет, тут речь идет о преданном Кришне, у которого есть, может, какая-то дурная привычка или какой-то порог, которому очень трудно преодолеть. И он сокрушается, он плачет. Он думает, Кришна, мое сердце грязнее угля. Вот трешь это сердце, трешь, оно все грязнее и грязнее. Вообще бесполезно. Я какой-то бесполезный, бестолковый. So he's lamenting and repenting, but still he cannot give up his bad habit. But he is remembering Krishna all the time. То есть преданный кается. That person is superior to the religious person who is very moral and ethical and pious, but is forgetful of God. То есть этот человек не оправдывает свое поведение. Нет, он очень страдает от своего недостатка и пытается исправиться, но он просто слаб, что-то ему мешает, какие-то блоки есть. И такой человек действительно превосходит очень праведного, морального, хорошего обывателя. So then Srila Bhaktivinoda Thakur, he gave a beautiful explanation of this verse. Srila Bhaktivinoda Thakur дал свои удивительные комментарии на этот стих, очень красиво пояснил. Sadhu Reva Samantavya, the devotee who is trying to serve Krishna but have some faults, you should see, you should consider that he is a sadhu. То есть он говорит, вы должны считать преданного, который должным образом пытается служить Кришне, но при этом испытывает какие-то слабости, у него есть еще какие-то изъяны и недостатки, вы должны к нему относиться как к садху. Then, чипрам бхавати даматтва шашват сантим нагачати. Then, the person who says he is a sadhu, he is the one who quickly becomes perfect. И говорит, и тот, кто признает такого человека садху, он сам быстро достигнет совершенства. So the general meaning is, the person who is one pointed to Krishna, if he has a fault, he'll quickly become perfect. But Srila Bhaktivinoda Thakur told the devotees, one inner meaning of this verse is, the person who sees that his fault is agantuk, it's not part of his nature, but it is superficial, and declares to the world, that person who's doing wrong, he is a sadhu because he's dedicated to Krishna. Then that person who speaks in this way very positively about him, he quickly attains perfection. When all the demigods heard this, they were in ecstasy. То есть обычная трактовка этих слов Кришны, что тот, кто преданный, который испытывает какие-то трудности, может грешит, но исключительно служит Кришне, что нужно считать его садху, и скоро он избавится от своих анат и станет совершенным. Но Бхактивинода Такур дал иную трактовку девотам, он объяснил, что те, кто воспринимает такого преданного как садху, сами очень скоро достигнут полного совершенства.
за то, что у них правильный ракурс восприятия такой. And when all the devotees heard it. И когда деваты услышали это объяснение, они были в восторге. So then the devotees, being overjoyed hearing the explanation of Srila Bhaktivinoda Thakura, they bowed down. Трактовка Шрила Бхактивинода Такура так впечатлила девот, что они очень довольны и поклонились ему с благодарностью. And then he took their permission and he came back to the train. И он попрощался с ними. And then he woke up. Откланялся. And he told his son Srila Bhaktisiddhanta Thakura what happened. И снова оказался в поезде, пришел в нижнее сознание и рассказал своему сыну о том, что произошло. So in this way we should deliberate very carefully on the first offense to the holy name and always resist any temptation to justify criticizing any devotee. И поэтому нам следует очень внимательно и часто размышлять о вот о сути вот этой первой нам аппаратки, о последствиях того, что мы совершаем ее, и понимать всю глубину вот этой татвы бхакти. И всячески старательно избегать, не находить никаких оправданий или предлогов для того, чтобы критиковать преданных. Шри Чайтанья Махапрабху said, Мани на мана дена киртанья садахари, continuously chant the holy name, giving respect to all living entities. Чайтанья Махапрабху сказал, что нужно непрерывно воспевать святые имена и выражать почтение всем живым существам. So if you want to chant purely, what to speak of not criticizing devotees? Srila Bhaktisiddhanta Thakura said, when will my heart be filled with nothing but good wishes for my worst enemy even? То есть, если вы хотите воспевать эти имена, что же говорить о том, чтобы не критиковать преданных? Srila Bhaktisiddhanta Thakura молится, говорит, когда же мое сердце преисполнится такой мягкости, что будет по-доброму относиться даже к моим лютым врагам. So it's essential to have good will towards everyone. Don't have ill will towards any living being. Нужно развивать. If you want to chant pure. Если вы хотите воспевать чистые святые имена, культивируйте в себе добрую волю по отношению не только к преданным, ко всем живым существам, даже к вроде бы внешне недостойным живым существам. So with these words we complete this particular deliberation on завершаем. The first offense of the holy name. Tomorrow we'll try. We'll go a little more quickly. We can, I think, cover the next three or four offenses, and then the next day we'll complete everything. То есть сегодня мы снова продолжали обсуждение первой нам аппаратхи. Завтра попытаемся двигаться побыстрее и обсудить еще несколько. The subject is profound and unlimited. It cannot be fully completed, but some overview, some dig darshan, looking in the direction of the profound truth of Sanat Kumar's teaching should be enough for us to make progress in the direction of giving up the offenses to the holy name, and then the Nama Bas, the first rays of the sun of the pure name will appear and destroy all ignorance, and then the pure name will appear along that is not different from Sri Krishna's beautiful transcendental swarup. То есть преодоление нам аппарат это краеугольная тема нашей традиции, поэтому это очень важная, очень обширная тема, трудно все подробно объяснить, но хотя бы вот этот дик даршан мы смотрим в правильном направлении, обсуждаем это в той глубине, в которую позволяет время, в надежде, что постепенно мы преодолеем эти нам аппаратхи и заря святого имени в форме намабаса рассеет тьму. И позже взойдет солнце чистого святого имени. Си Харинам Прабху ки джай. Тай Гаур Премананде Хари Бол.